Всем привет, это третий день нашего спора. Сегодня я вам хотел рассказать, что я катался на серфе и вам показать, как выглядит море днем. Вот пару или видео. Вот здесь были видео и фотки. А сейчас мы гуляем с двоюродным братом, с маленьким двоюродным братом и собачкой по набережной. Здесь очень красиво, прям очень. Сейчас я переверну камеру. Вот здесь море, а там здание наше, а вон там мы живем. Вот как прошел мой день. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки и подписывайтесь. Давайте до завтра.